только услышит, что что-то зашуршит, и очень тихо, она укусить успела, да? Угу. Успела? Да, чахнуть сидит. Денюш, разве можно воровать? Дина, там же шоколадка. Там же шоколадка. Ну, нельзя, Вероник. Вероник, ну нельзя им, понимаешь? Немного. Она еще и плакать будет сидеть, смотреть, и прям слезы будут градом течь, пока ей не дадут что-то вкусненькое.